Да, поехали. Ворона и лисица. Уж сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, но только все не впрок, и в сердце льстец всегда отыщет уголок. Вороне где-то Бог послал кусочек сыру на ель. Ворона, взгромоздясь, позавтракать было, совсем уж собралась, да позадумалась, а сыр во рту держала. На ту беду лиса брезёхонько бежала. Вдруг сырный дух лису остановил. Лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом, с вороны глаз не сводит и говорит: «Так сладко, чуй дыша, голубушка, как хороша! Ну что за шейка, что за глазки? Рассказывает так прямо сказки. Какие перышки, какой носок! И верно, ангельский быть должен голосок. Спой, светик, не стыдись, что ежели сестрица при красоте такой и петь-то мастерица, ведь ты бы у нас была царь-птица». Вещунина с похвал скружилась голова, от радости в забу дыхание сперло, и на приветливые лисицыны слова ворона выплыла во все воронье горло, сыр выпал. С ним была плутовка такова.